Всем добрый день, меня зовут Венгожиновская Оксана Игоревна, я врач-сомнолог. Сегодня я расскажу вам о СИПАП-терапии. Сам по себе аппарат представляет небольшой компрессор, который подает постоянный поток воздуха пациенту через трубки и герметичную маску. Вот как выглядит прибор в собранном состоянии. Видим то, что через герметичную трубку воздух поступает к маске. Маска бывает либо носовая, если пациент хочет, чтобы поток воздуха был только в нос, либо носоротовая. Давление настраивает на приборе врач лечебный. Пациенту нужно просто нажать кнопочку, прибор запускается, и вот мы слышим, что пошел уже поток воздуха. Для комфорта пациента и ежедневного использования прибор также оснащен увлажнителем воздуха. Сюда заливается вода. Работает прибор абсолютно бесшумно. Окружающий подтверждает. Если я сейчас отсоединю, то вы как раз слышите, что он на самом деле все это время подает поток воздуха.